Штормовое предупреждение объявлено сегодня на большей части страны. 10 регионов этим утром накроют туман, в их числе Западный, Восточный и Северный Казахстан, Карагандинская, Акмолинская и Жамбылская области. Гололед прогнозируют Кызылординская, а вот водителям Алматинской области нужно быть готовыми к гололедице на дорогах. Низовая метель ожидается в Кустанайской. В некоторых районах области порывы ветра будут достигать 15-20 метров в секунду. Такой же силы он будет в Павлодарской области, а также в Жетысу и Улутау. В Туркестанской области, как и накануне, синоптики обещают дожди.